Добрый вечер всем. Спасибо, спасибо. Благодарю. Сегодня речь пойдет, конечно же, о музыке и о мастерах. Для начала хотелось бы, так сказать, немного о себе. Я играю на фортепиано с 6 лет. Поэтому успел много чего насочинять. Вот. И первое, о чем хотелось бы, так сказать, в двух словах, это, конечно же, классика. С нее, пожалуй, и начнем. Следующий человек, который сыграл очень глубокую роль в моей жизни, это мастер ушу Шигу, в мире людей Владимир Скитько. Да, однажды он был у нас на репетиции со своими ребятами.
подошел ко мне и сказал фразу: «Твое тело за твоей волей не успевает». И это стало отправной точкой интеграции. И показал мне комплекс «Цигун», правда, немножко для меня переделанный, 8 кусков парчи. Другими словами, Китай – это не просто географическое место, это целое состояние. В Китае музыка – это дар неба. Это то, чем можно изменить к лучшему сердце человека. Об этом такой стих. В жизни нет страшней удела, чем незнание предела собственных страстей. Чувства в разум погружая, разум в сердце растворяя, сердцем в пустоте вещей странствовать возможно мудрецу. Но пристрастному все это не к лицу. Для него невыносимо сложно, постоянно в сущности своей, как процесс создания последствий, видеть впечатление идей. Отыскать источник счастья можно непривязанному. Он всегда ничей. То, что стоит на пюпитре, это пейзажи сердца. Давно-давно Владимир Валерьевич написал, а меня вдохновляет до сих пор. Такие же пейзажи сердца я исполню. Из цикла «Одной левой».
притча. Играть на низменных страстях толпы, самозабвенно просвещать до хрипоты. Достойный свой талант не разменяет на мелочь ради пошлой суеты. Стезя таланта ныне вовсе не прельщает, куль не сулит она, и вам не обещает венец признания и славы. Может быть, и мне удастся по течению плыть, бессмысленно писать лишь для забавы. Однажды выгода со стен своей заставы на кофе в гости совесть позвала, благих намерений раскинув покрывало, которых ей как раз не доставало для счастья полного. Но совесть не пришла. Тогда подумала, ну что ж, начну сначала. Не может быть, чтобы она не спала. Без приглашения приду во время сна. Тропинкой тайных замыслов она приходит в город, там, где сон правитель. Меркурий как-то славный небожитель признался в выгоде земной. Где правит сон, бессильным оказался даже он. И удалился в юности обитель, сумев собой украсить небосклон. У стен дворца на площади нет стражи, открыты настежь двери, не слышны ни крик, ни шепот, нет народа даже, рекламы нет, и визы не нужны. Заходит в тронный зал, видит надпись, запечатленную на троне, в три строки. Не досыпать устал. Идет сегодня запись сна сериала «Дети-старики». С тех самых пор, конечно, в главной роли земная выгода снимается и ждет. Чем черт не шутит, может, повезет. И совесть сериал снимать начнет. Когда же главный спонсор честь уволит? Играть, не взвешивая шансы на успех. Мой путь, как чаю заварить на всех. Когда-то давно, давно, мой учитель Владимир Валерьевич Скичко попросил меня написать статью о музыке Древнего Китая. Конечно, всю статью я не смогу привести в изложение, однако, так сказать, подытожить мастер-класс. Великий китайский историк Сыма Цянь говорит о том, что в Гу Цзиньчжу, энциклопедия прошлого и настоящего, написанная Цуйбао во времена династии Цинь, есть такие строки. Музыка родилась вместе с миром. Обычно люди в мире называют музыкой только то, что имеет название, и не признают музыки безымянной. Считают музыкой только то, что воспринимает слух, и не признают музыку беззвучную. Любовь к родителям, дружба, преданность и верность – это тоже музыка, только без звуков. Радость, досада, тоска и веселье – и это музыка, только без имени. У человека есть прошлое и настоящее, а мир вечен, и у чувств человеческих есть прошлое и настоящее, но в музыке живет вечный мир чувств. Когда человек не переживает больших радостей и печалей, он спокоен. Когда его любят и верят ему, он счастлив, и на душе у него спокойно, и тогда, что бы он ни делал, в нем играет беззвучная музыка. Живите в музыке и будьте счастливы. Постскриптум.
победоносный клич Романа Викторовича, приближающий неизменную победу добра над злом. Thank you.